Всем привет, ребята, и это новый сериал Реальная жизнь в игре под названием Школа Крафт Я э, всю игру скачал буквально пару дней назад и купил себе тут домик Я ездил в село и приехал обратно в город то есть я на автобус, у меня автобус уже успел уехать Так, так, о, велик... О, кстати! А дай мне мотоцикл, наверное, у меня стоит. Тут еще... А, вон он стоит. Так я что вроде там там прокладывал. Ладно. Ну, нормально вроде. Ключи на месте, сами на месте. И он еще... Ну, все равно, нормально. Ну, мне на заправку не надо. Ну, не надо. Поехали, я вам покажу свой Надеюсь, там всех в моем доме можно показать. Потому что... Тут не дом. И вот самый первый дом справа получается. Добро пожаловать. Ось моя машинка. Ламборгини допротива. Ламборги нет. Так, все залазим. Залазим, залазим. Його не лай. Так, ламборгин у нас стоїть. Ой, дом, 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 дом. Як я здобую скучу. Ну, тут вроді все нормально, ничего не спершу, слава богу. то мои бабочки. Ну, это вообще не мои цедекор, я так. Детей, кому она плохие, тут все дуже красиво. Сейчас я вам покажу свою комнату. Ну, вот, тут все, в принципе, вот так. Я, кстати, вот недавно ну, из кучек я И, короче, вся сериал будет про то, как мы нашу хату. Да-да-да, да-да-да. Так, Погнали, поднимемся наверх. Ой, это второй этаж. Тут можно посадить, тут можно посадить. Это моя комната, туда мы попозже с Тут шкафчик, да, он чуть-чуть старый, но мы его возможно новый Вот так вот, так вот, так вот, так вот. Не знаю, вам, нормально. Мне нравится трошки. Трошки не нравится делать все, ну... Вот, сейчас. Трошки не нравилось делать цену, ну, можно мы еще тут что-то сделаем. Можно комнату и кусь построим. Ну, а теперь, собственно говоря, моя комната. Дальше, что мы бачим беговая дорожка. Дальше на полочке вот такие вот полочки. Точнее, на стенке такие вот полочки. Дальше вот тут вот у меня кроватка. Дво. Видно соседа. Да? Не сосед. Не сосед там живет. Тачка чья Ой. Ой. Я чайно выпрыгнула из хаты. Точнее, не из хаты, а прямо из окна. Ладно, ну ладно, сейчас зайдем обратно так ну вот так а теперь тут шкафчик кстати вот такой перегородной а теперь собственно мое рабочее место снимаю видео для вас ребята ну да вот так и вот стульчик за кстати тысяч гривен у меня на данный час сейчас только 1000 только тысяча. Монитор еще дороже. У меня сейчас э, на карте тысяча. Но это нормально. Это даже богато для тех, тут ну, все очень дешево. Но ну, а вот именно стульчик стоит 10 тысяч. Да. А все остальные это очень дешево. Это а вообще только 150 часов. Вот это все. Столик тут, есть лампочка такая. Камера вот стоит. Даже бачите ось. Камера вот. Вот так вот. Короче, вот так вот, ребята. Так. Так, сейчас монтируем видео. Так, Что там у меня, меня кто-то сейчас пишет? Угу. Максим. Кто не знает, Максим сами админ. Я что не хотим. Давай снимать новую идею про Ага, ага. Реально жизнь. Хорошо. Ну, я, кажется, уже и занимаюсь. Это, да, кстати, Максимина. максимально летом. Максимум спасибо вам так, еще сейчас я там еще что то Ага, это я. Ой, что закинул кружок, что. Короче, я ходил со стройкой, погоды и здесь новый, короче, да, да. Подвиньте обязательно. Так, ладно, ладно, все, Uh, давайте же, наверное, не знаю, что сделать. Ладно, ребята, всем спасибо, всем пока-пока. Ждите еще новые серии, новые ролики. Подписывайтесь.